Дорогие друзья, перед началом видео хочу вам порекомендовать парк «Близнецы такси». Давно с ними сотрудничаю, подключают на выгодных условиях, также делают разрешительные документы. Если вы хотите приехать вот в такую красоту, в Краснодарский край, вы можете обратиться к ним, а по промокоду «Торнадо» вам сделают в самые кратчайшие сроки. Привет, мои хорошие! Сегодня воскресенье, 30 июня. Позвонили мне с автосалона, сказали, что подрулевой переключатель мой пришел. Как вы помните, я включаю кнопку следующей песни, у меня звук выключается, влево руль полностью выкручиваю, чтобы подсветка у меня кнопок перестает работать. Вот, что в принципе какие-либо кнопки ровно руль стоит, громкость работает. Ну, вы помните, наверное, из прошлых видосов. Если нет, обязательно заходите, смотрите мои видео касаемо Лада Весты. Вот, значит, что, сказали, пригоняйте к 8. А у меня же сегодня уезд на море, мне там надо кое-какие вещи дособирать. Вчера были на дне рождения. Короче, пришла очень поздно, надо было ролик смонтировать. Там с горем пополам, короче, его смонтировал. Там за слова паразиты, простите, я очень на скорую руку все это монтировала. Особо не было времени вырезать, тем более, что я через телефон монтировала, но через компьютер выставляла. Вот. Значит, замена подрулевого переключателя заняла 8, 9, 10, 11, 12, 4 часа. В 12 часов где-то я, около того примерно, забрала машину, может, чуть позже. Я, как говорится, счастливых часов не наблюдаю, я уже толком не помню, когда это было. В общем, значит, что? Заехала, заправилась, вот. Дилеры оставили у меня прошлый подрулевой переключатель в машине, но хорошо, что я еще с города не уехала. Я оставила на заправке, ребята вечером заедут, заберут его. Вот, уже меня люди ждут по Блаблакару в Армавире. Вот, тоже позвонила, сказала, все, я еду, ждут меня. С ними мы едем до Пшаты. С Пшаты я уже до Геленджика своим ходом. Надо заправиться в идеале. Очень, конечно, мне хотелось приехать часов в 5, как я и планировала, потому что я на 10 Блаблакар ставила. И в автосалоне сказали, что мы до 10 должны успеть. Вот, ну, как говорится, мы предполагаем, Бог располагает, поэтому как бы не могу повлиять на какие-то обстоятельства, да, как правило, они бывают сильнее нас, вот, ну, собственно говоря, выезжаю вот сейчас уже вот счастливого пути, мне город Ставрополь желает, как говорится, до новых встреч, надеюсь, сейчас вот эти дяди с полосатой палкой мне не будут желать счастливого пути. Все, дядь, до свидания. Дальше разговаривай, пожалуйста, по телефону. Мы с полтинником до сих пор, да, если кто вдруг не знает или не помнит. Вот, и хотелось, по идее, приехать пораньше, чтобы приготовить покушать, вот, потому что, я же говорю, после прошлого года, когда в столовке травануло, что-то я вот больше экспериментов таких не хочу, потому что, когда что-то выбивает из колеи, тебе уже ничего, ни работа, ни деньги, ничего нафиг не надо, лишь бы просто лежать и лежать, вот, так что вот так, забираю людей, еду в Геленджик, ехать где-то до Геленджика примерно, ну, я думаю, 7,5 часов. Потому что время уже почти час дня, вот, ну, где-то к 8 к 9 я приеду, даже если не успею сегодня приготовить, ничего страшного, я перебьюсь завтра как-нибудь там на йогуртах, на чем-нибудь таком, вот, и это самое, приготовлю уже завтра, но зато пораньше выйду, грубо говоря, на работу, раньше закончу, посмотрю, буду вам снимать итоги, пробег, также все, что с машиной связано, поскольку у меня не только такой лайв-канал, контент, да, про машину, но также еще и деятельность в такси, повторюсь, вот, подскажу там, как лицензию подгрузить нужно и так далее и тому подобное, вот, значит, вот такие вот дела. Все, до Армавира час 19 ехать, вот, еду, погодка вообще шик и блеск. В прошлом году я когда уезжала, но я уезжала 10, по-моему, июля, в том году я уезжала, шел дождь. Прям проливной дождь, а сейчас посмотрите, просто небо какое шикарное. Господи, какая природа красивая на земле. Я вот каждый раз смотрю, удивляюсь. Как говорится, солнце, небо голубое, это все мое родное. Блин, очень я вот люблю лето. Правда, аллергия вот это вот меня очень сильно бесит. Вот. Ну, таблетками спасаюсь, а как иначе. Вот, так что все, хорошие дороги. Ребята, уже вот один из подписчиков у меня в Геленджике уже, вот, его друзья в Геленджике, все ставропольские ребята. Вот, так что, не знаю, правда, когда выйдет видос, попробую с телефона выгрузить, потому что
позапрошлое видео я пыталась выгрузить через телефон, что-то долго оно грузилось, хотя Wi-Fi у меня был, все было нормально, и я все равно выложила через ноутбук. Вот, то есть, не знаю, постараюсь выложить, ну, в субботу, да, чтобы каждый ролик шел у нас, скажем так, раз в неделю. Ну, скорее всего, это будет суббота. И, значит, попробую выгрузить. Но если не получится, у меня есть человек в Ставрополе, который, в принципе, если что, видос может выкладывать. Ну, конечно, было бы мне удобнее, чтобы я сама его выкладывала, потому что я сама монтирую и так далее. Вот. Все. Пока, любимый город. Встретимся 4 августа. Еду до 4 августа примерно. Вот. И с ребятами договорились только 5-2, никаких 6-1, 7-0, потому что когда ты много работаешь, происходит выгорание не только эмоциональное, но и физическое. Представьте, за баранкой по 11 часов каждый день сидеть, это, не знаю, мне кажется, кукуха полететь может. Вот, поэтому все аккуратненько, все с головой, все стабильно. Не торопитесь, мой вам совет, не торопитесь. Всех денег все равно не заработаете, даже если вам очень нужно, все равно обращайте внимание на знаки. Не на те, которые на дорожные, а на знаки судьбы. В аварию, кстати, сейчас об аварии тоже более подробно расскажу. Хочу просто подвести итог. Значит, авария была, я куда-то в этот день просто торопилась, вот куда-то, то ли за деньгами, то ли просто меня все бесило, я была раздражительная. И вот уже, грубо говоря, там оранжевый сигнал светофора, нет, мне надо втемяшиться, быстрее доехать и так далее. И, видимо, Бог сказал, прекрати торопиться. Куда ты торопишься? Живи здесь и сейчас, кайфуй, наслаждайся. Я дал тебе, я создал тебя просто для того, чтобы ты жила, кайфовала, там, наслаждалась жизнью, да, скажем так. Куда вы летите, куда вы торопитесь? Я вообще ничего не понимаю. Вот после моей аварии я это прям переосмыслила и поняла, что действительно спешка, она к хорошему не приводит. Абсолютно ни к чему хорошему она не приводит. Что касается аварии моей. Восстановим хронологию событий. Было это 19 октября. Опять же, не знаю, верить ли в эти знаки, в проклятие, еще во что-то. Ну вот у меня есть видео на канале, где женщина просила поехать по одной дороге, я ей отказала. Я ей сказала, что у меня машина новая, я, то есть, обосновала, почему я не хочу ехать. Сказала, что у меня машина новая, и стоит она почти лям рублей, на что она мне сказала, моя стоит 2, и чё? Я говорю, а чё ж вы не на ней? Она говорит, моя на СТО. Я говорю, я не хочу, чтобы моя была на СТО. Она говорит, поверь, мне будет. И после этого у меня полетел датчик кислорода на машине, у меня бронепровода с катушками отхлебнули, и плюс еще этот сальник в коробке потек. Ну, все это поменяло, и через несколько дней у меня случилась авария. Вот не знаю, случайность это, совпадение. Вот не знаю, кстати, напишите, пожалуйста, в комментариях, верите ли вы, вот, ну, типа там, порча, сглаз, там, ну, что-то типа такого. Вот, конечно, страх присутствует, что опять какой-нибудь дурачок либо невнимательный, либо пьяный в меня въедет, и что я опять и без машины, и без работы останусь. Но как-то надо себя перепрограммировать, потому что, ну, вот как мне многие говорят, ты понимаешь, ты просто оказалась не в то время, не в том месте. Такое может случиться с каждым. Да, мы, водители, которые много ездят, мы находимся в зоне риска. Я с этим абсолютно согласна. Вот. Но все равно боязнь какая-то есть. Вот. Ну, у того, кого в жизни ничего страшного такого не случалось, тот, возможно, не поймет. И, значит, что? Я забираю клиентку со строительного техникума, едем мы, получается, по Розочке налево поворачиваем. Ну, все, я стою, мы на Киринском мосту в правом ряду стоим. Я смотрю, левый ряд летит просто, едет, а мы стоим. Ну, перестраивается Порш, после Порша перестраиваюсь я еще так взглядом окинула, смотрю, ну, думала, там магазинчик просто есть на ЖК Шоколаде. Я думала, там оттуда кто-то выезжает. Оказывается, тот водитель, он был пьяный, который в меня въехал, он выезжал, он зацепил еще Датсуна. И вот это они там выясняли, что-то там отношения стояли. В итоге, когда мы стояли на светофоре, то есть стоял Порш, за Поршом стояла я так понимаю, что за мной стоял Датсун. Потому что, когда случилась вот эта вот авария, Датсун ко мне подошел и говорит, я стоял сзади тебя, я увидел, что он на меня несется, он вырулил и поехал по встречке, хотя он просто в миллиметре проехал от моего зеркала. А я вот так чуть наискось смотрю и сижу, ну, думаю вообще, что в ботаническом саду у нас никогда не было, сейчас осень, надо бы сходить. И в
в итоге, в конечной ситуации пролетает вот этот Датсун, и в эту же секунду просто въезжает машина. В итоге, за счет того, что было 3 пострадавших, я, моя пассажирка, девчонка в Порше, у моей пассажирки 2 перелома лучевой кости было. Вот, слава богу, она поправилась, все, она компенсацию от Яндекса получила, потому что Яндекс страхует пассажиров на 2 миллиона рублей. Ну, 2 миллиона, это сами понимаете, в каком случае. Не хочу даже вслух это произносить. Вот. И, значит, долго это все было, потому что она то пока в травмпункт обратилась, пока дали справку. Все эти справки наши 3 с больнички, с обследования отправили в судмедэкспертизу. Был вынесен вердикт о причинении вреда, то есть у меня легкие, у пассажирки средние, и у девчонки с Порше у нее сотрясение мозга, скорее всего, тоже легкие. Но она не в такси, она просто с мужем, я так понимаю, ехала. Вот. И все, потом дело это все отправили в суд. Я на своего адвоката составила нотариальную доверенность, чтобы не ходить по судам, тем более всех вот этих процессуальных, нет, слишком сложное слово, короче, процессов, да, скажем так, я всех этих не знаю, вот, поэтому для меня это было бы проблематично, а так он ходил, представлял мои интересы в суде, я, подтвердила, чтобы деньги приходили на его реквизиты, то есть можно это сделать, чтобы вы лично получали деньги, ваши реквизиты указать, и спустя 9 месяцев после аварии я получаю деньги со страховой, то есть в начале июня я получаю 400 тысяч. 400 тысяч это минималка по ОСАГО по тоталу. Ой, максималка точнее, по ОСАГО по тоталу. Получаете 400 тысяч. Дальше остаются деньги с виновника. То есть я нанимала независимую экспертизу в том случае, если вдруг страховая скажет, мы не признаем это тоталом. Нанимаю от адвоката независимую экспертизу. Он очень долго делает эту экспертизу. Не знаю, доделаю или нет, потому что сейчас выходные дни, как-то неохота даже людям звонить, они не отдыхают, скорее всего. Вот. И, значит, получается, что жду вот от виновника деньги, потому что сейчас пройдет вот эта вот процедура независимой экспертизы, подсчитываются все убытки, вплоть до тонировки, бронировки, газа, сигнализации. Но считается, правда, это все по среднему значению. То есть, если, грубо говоря, вы забронировали машину за 40 тысяч, а в среднем это в городе стоит 20, то вам 20 и выплатят. Чеков, естественно, у меня был перевод, но он говорит, если в переводе не написано о том, что за бронепленку, то в этом случае тогда, что мы можем сделать? Просто будем считать по среднему значению. Но это все учитывается. Вот. Я уже уезжаю с города, я в любом случае, я не знаю, если, адвокат сможет мне перекинуть на карточку, будет замечательно. Деньги. Вот. Если нет, тогда уже я их заберу в августе, когда приеду. Вот. То есть вот такая ситуация. Я желаю каждому водителю, новичку, человеку с колоссальным опытом всегда быть аккуратным на дороге. Мне мама, когда я только получила права, купила машину, мама мне сказала, будь аккуратна, не ты, так в тебя я. Да ладно, да чё ты, мам? Мы же всегда так, молодежь, это случится с кем-нибудь, только не с нами. И вот когда это случается, ты просто понимаешь ценность этих слов и как они много значили. И, просто, да, там была такая ситуация, получается, что я думаю, что если бы я выехала на встречку, чтобы этот в меня не въехал, я бы засадила какую-то другую машину, потому что, это слишком быстро должна быть реакция. Тем более у Датсуна, у него было внимание обращено конкретно к этой машине. И он видел, то есть он задолго, мог увидеть, у него было время. Я бы глянула, увидела, но я ничего, в принципе, не смогла бы сделать. Справа этот колледж искусств, но он огражден такими бетонными, не стена, она слишком маленькая для стены, пусть это будет большим поребриком. А слева встречка, все, то есть по сути некуда было деться. Но я желаю всем водителям, новичок, опытный, неважно, максимально будьте аккуратны, никуда не торопитесь, даже если вы опаздываете на работу. Вот как бы это ни казалось, все, что не делается, все делается к лучшему. Даже сегодня мне шлейф меняли, я в 10 должна была выехать. В итоге 12 часов, час дня, грубо говоря, я выехала. Я считаю, что значит так должно было быть. Ничего страшного, я не опаздываю никуда, совершенно. Правда, я не знаю. Дай бог, чтобы меня смотрели, смотрят люди, у которых никогда в такие ситуации в жизни не было, и дай бог, чтобы их и не было никогда.
торопитесь. Живите здесь и сейчас. Думайте о завтрашнем дне, конечно, но живите здесь и сейчас. Вот, трасса, да, я понимаю, что разогнаться некуда. Вы видите мою скорость. По сути, можно было жах по встречке. Тут никогда, в принципе, сотрудников не стоит, только там чуть дальше пост будет. Сетки, кстати, да, я сняла, потому что будет несколько постов, и как бы тратить на это еще свое время я не хочу. Если в 10 выехала, возможно, я бы их оставила. Вот, поэтому просто размеренно, аккуратно, не переживайте, не торопитесь. Всему свое время. Если так оно идет, значит, оно так суждено. Все. Видимо, все. Вроде это все, что я хотела сказать. Вот. Опять же, видео я буду монтировать с телефона, потому что ноутбук остался дома, в Ставрополе. Вот, поэтому вырезать вот эти все короче, в общем, мне будет не очень удобно. Ну, я думаю, что не так супер прям слух режет, да, наверное. Может, я этого просто не замечаю, потому что у меня просто идет вот этот подкаст, и я уже не обращаю на это внимания. Но хотя бы я не матерюсь. Мои видео можно смотреть с детишками. Вот. Насколько я знаю, даже мои племянники смотрят видео. Вот, поэтому все. Отправляемся в добрый путь. С вас обязательно лайк, подписка. Вот. Наверное, следующее видео буду говорить, как все вот эти блогеры. Заваривайте чай, кофе, берите печенюшки и погнали. Но пока я еще не доросла, наверное, до этих слов. Не могу я. Я что хочу, то говорю. Мой канал, что хочу, то верчу. Все. Хорошей дороги. Я уже час ехать. Мы уже 16 минут, 17 минут болтаем. Все. Хорошей дороги. Все, получается, я заехала в Армавир. Сейчас тише делаю, потому что могу себе это позволить. Заехала, получается, в Армавир. 6 минут до вокзала, там, короче, буду ждать люди. Вот. Собственно, дорога хорошая, вообще никаких ни приключений, ничего не было. Блин, вот единственное, что, я же говорю, у Эльдара очень хорошо крутится руль. Вот, я прям по трассе еду, мне прям вот кочку, чтобы объехать, максимально надо усилий применить. Вот, то же самое у Паши, у него вообще мизинцем стоишь на месте, крутишь, у меня на месте стоишь, мизинец сломать можно. Ну, не знаю, сколько форумов считала, кто-то говорил, так и езжу, кто-то говорит, да, разработается. Вот, ну, не знаю, 30 тысяч пробега, по-моему, он еще туже стал, я не знаю. Ну, говорят, что рейка затянута, хотела попросить мастеров ее отпустить. Андрюха говорит, лучше туда не лезь, то еще рейка стучать начнет, новая машина, зачем лезть? Может, усилитель он нафиг через время просто-напросто сломается, и все, и по гарантии мне его поменяют. Вот, ну, не знаю, они-то мужскими руками проверяют, для них-то все нормально, у них-то силы-то сколько. А я этими веточками маленькими, что я могу, блин? Мышцы только качаю, пока за рулем. Вот. Не первый раз я здесь. В прошлый раз тоже и в Армавире человека оставляла. И в прошлом году отсюда и забирала. Не первый раз здесь, но прям в центр, грубо говоря, города еще я ни разу не заезжала. Ну, такое, как невинномысль, наверное, даже меньше. Я не рискую. Ну что, приехали мы в Пшаду, высадила я людей, все прошло, слава богу, благополучно. Боже, какая была пробка в сторону Горячего Ключа, вы просто себе представить не можете. Мне кажется, километров 20 там была пробка. Ну, воскресенье, вечер, наверное, кто на выходные приезжал куда-то на моря, решил, что, ну, все, пора уезжать, как бы рабочие дни. Ну, в основном с Краснодара, так я знаю, ездят. Вот, в общем, особо, ну, вот, только вот на 17 минут в одной пробке встали, а так все в целом двигалось. Вот.
через 22 минуты я буду в Геленджике, и я, когда выезжала с Сармавира, я поставила безнал, потому что в том году я работала на парк. Парк был, честно сказать, так себе, ну, это мягко сказано, да, как бы. Вот, единственный их плюс, что вывод был без комиссии. В общем, я просила их подключить на безнал, они сказали, мы не подключаем. Я приехала в Ставрополь, зареклась, что буду кататься по безналу, но поскольку в моем режиме работы мало заказов по безналу, мне пришлось перейти потом опять на наличку и безнал. Но здесь я буду работать хаотично, вот. Еще я не знаю как, но знаю, что по безналу заказов точно будет хватать, прям вот 100%. И это самое. Подключила я безнал. И, в принципе, и все. Потому что в том году я раз приезжаю на заказ. Вот бомбила, когда я парк просила подключить, ну, перевести меня на безнал. Я принимаю заказ, еду, подъезжаю, не успеваю на месте отбиться, отмена, наличка. Приезжаю на другой заказ, не успеваю подъехать, опять отмена. Короче, сейчас, секунду. А то, что я водитель экстремальный, блин, по серпантину тут еду еще и снимаю, ёлы-палы. В общем... И так вот раза 3, наверное, подряд было. Потом один заказ я выполнила. И опять 2 или 3 отмены, и все по наличке. Я думаю, нафиг оно мне надо, вот эти нервы. Сейчас же Яндекс как сделал. Если ты едешь к клиенту более 3 минут, и клиент отменяет заказ, ну, соответственно, это только по безналу, вот, то денежка капает. То есть едешь ты, либо ты отмечаешься на месте, они отменяют. В любом случае денежка капает. Поэтому я... переключилась на безнал, и должно быть все четко по планам. Завтра, сегодня, сейчас вот я вбила в навигаторе мойку, которую мне посоветовал Эльдар, бронировщик. Вот, поеду туда на мойку, хочу машину намыть, потому что, вон, видите, да, она вся уже угажена. Негоже так выходить на работу первый день в Геленджике. Плюс я заправлюсь, скорее всего, где-то вот по трассе, где меня дозаправляли. Небольшая пробочка, но ничего страшного. И все, собственно говоря, пойду в магазин там за продуктами, там все. Завтра я, наверное, поработаю неполный рабочий день, чтобы приготовить покушать. Вот, потому что в столовках питаться желания вообще никакого нет. Господи, желтый шарик, ты мне сейчас все глаза, блин, просто сварка, ну и сварка, ужас. В общем, еду на мойку, потому что, почему вот я с Эльдаром на эту тему вообще разговаривала насчет мойки. Я говорю, одна нормальная, но, я говорю, там ужасная пена, машину черную она не мыла, вот, а на другой, которой нет практически никогда очереди, там нету пылесоса, ну и как бы это такой себе. Но я примерно так припоминаю одну мойку хорошую на Луначарке, она же Геленджикский проспект, вот, и мне кажется, что я еду именно туда, так что такие дела. Вот она, цена на газ в Геленджике, 30 рублей 50 копеек. В Ставрополе 22 рубля 50 копеек, 8 рублей разница. Вот если, грубо говоря, 20 литров заливаете, вот 20 литров умножаете на 8. Вот она ваша переплата. Ну, каждый, как бы, сколько ездит, сколько наезжает в разный километраж. Вот оно вам море, церковь. Очень красиво. Заказала до полного, поскольку я оплачивала картой. Вот, остаток вернется, то есть там где-то 1500. Вот она, цена газа со Ставрополя до Геленджика. Ну, там порядка 480, наверное, километров. Мы ехали через Армавир. Я, кстати, никаких этих, ну, ничего не снимала. Почему? Потому что это, кроме горячего ключа, вывески я ничего и не видела. Блин, а закат, конечно, тоже пушечка. Вот, в общем, поехала на мойку. Доброе геленджикское утро. Проснулась поздно, цели не было сегодня вставать рано. Я выспалась после дороги. Вот. Кстати, Big Shop, вот магазин, смотрите, у нас в Ставрополе такой же есть в юго-западном районе. В общем, я что хочу? Я хочу приготовить покушать сегодня, это раз. 2, я хочу подгрузить все вот эти документы, лицензия, не лицензия, в общем, не знаю. Товарищ работает сейчас в Геленджике, говорит, я выполнил пару-тройку заказов, он даже лицензию не запрашивал. А сегодня, кстати, произошел сбой в Яндексе. У меня было 10 тысяч 5 баллов, то есть платина моя, по сути.
Они мне пишут: поздравляем, у вас 8 там с копейками. Так-то да, у меня сохранилась покупка смены, все дела, но сам факт того, что у меня-то баллов как на золоте, а должно быть как на платине. Ну, то есть, типа, по большей части я вот за эти баллы, да, как бы переживаю. Ну, в общем, и я хочу сейчас пару-тройку заказов сделать. Может быть, мне вылезет вот этот фотоконтроль лицензии. Мне еще промокод за забытую вещь пришел на 3 часа от Яндекса. Вот, думаю, 3 часика поработать. Ну, также хочется еще сегодня приготовить дома еды. Вот, пацаны работают, с которыми живем, ну, наши ставропольские ребята. Вот, так что вот такие вот дела. И у нас очень жарко, просто невероятно жарко, 34 градуса, ветра вообще нету, вообще листик не шелохнется, кошмар просто. Ну вот, даже еще один плюс от того, что работаешь, потому что есть кондиционер и, ну, как бы кайфуешь, ездишь. Я вообще, честно, не знаю, то ли жара раньше такой ядерной не была, я вообще не знаю, как раньше без кондиционера люди справлялись, и я сколько без кондера ездила. Кондер, мне кажется, это одно из лучших, что придумало человечество, правда. Спасибо тому, кто его придумал. Что в машине, что дома. Вот, еду по бывшей Луначарке, она же Геленджикская. Ну, вы должны помнить. Тут куча магазинов, вот, типа Алые паруса, это ЖК, наверное, так называется. Не шарю. В общем, суть в том, что в ту сторону пробка, я вообще не знаю, куда я еду, но буду стараться включаться сейчас на линию, потому что кэф горит просто нереальный. Кстати, здесь вот хочу вам показать, смотрите. Цена поездки умноженная, ну, типа на 2. Вот смотрите, елки-палки, утром, да, вот, например, сейчас отъедем. Вот смотрите, с утра. Видите, то есть я так понимаю, что не кэф умноженный на 2 цена. Но я не знаю, в 7:20 кто здесь ездит. Понятно, что работяги, но мне кажется, что приезжих все же больше. И стоит ли оно того выходить рано, одному Богу известно. Вот, поэтому надо пробовать, надо ездить, надо экспериментировать, чтобы понять, что больше, что лучше. Но в Новорос я ездить точно не буду, потому что, как я сказала, во-первых, у меня руль туговатый. А в Новоросе там я на этом серпантине, блин, я эту руляшку нифига не крутану. Ну, крутану, но, блин, руки будут болеть. Плюс пробки в Новорос. По крайней мере, в том году были. В этом проверять даже не хочу. Вот. Так что буду выходить по итогу. Ну, то есть, условно, выполню там 3 заказика и за день. Я вам эти 3 заказика покажу. И вообще хочу записывать все мои траты. Пока все на свежую голову я помню. Вот. Кстати, может, кто не знал, кто с другого города, человек, который живет в другом городе всю жизнь и приезжает в Геленджик, не пейте воду из-под крана. Вот, потому что тут вода жестче, и от нее бывают всякие потом проблемки. Не буду уточнять какие, но я думаю, что все люди взрослые, все поняли. Вот, берите с собой. Я вчера купила 2 пятишки, это там, ну, типа на чай. Вот. И взяла много вот таких вот по 0,5 штучек 30, наверное, просто чтобы мне хватило на каждый мой день существования здесь. Без воды здесь я вообще, если мне кажется, по 2 такие глушить буду. Вообще надо как много воды пить, да, и худеть. Вот, ладно, в общем, надо мне где-нибудь остановиться, потому что уеду я сейчас, я не знаю куда, в Дивноморск, наверное. То я еду уже практически он на выезде из города. Вот. Ладно, сейчас буду включаться на линию. Кэф хороший горит, сейчас попробуем. Предзаказов очень много, посмотрите. На 4 дня вперед просто. Просто кошмар. Чуть ли не вот не на каждый час стоит. Посмотрите, какое большое количество. Ну вот, например, с Кабардинки до Новороссийска это очень мало. 526, 761. Хотя бы полторашечку надо выискивать. Также в город Геленджик смотрим. Такая же песня. Далее 2 число. 3, 4. Ну, удобно людям, да, вот им надо, смотрите, вообще 452 рубля. За счет чего? Если вы зайдете в пользовательское приложение, сейчас, одну секундочку. Если вы зайдете в пользовательское приложение, чем позже вам выезжать, тем меньше у вас будет ценник по предзаказу.
Но вопрос в том, кто возьмет за этот ценник, а кто поедет. Хотя я не знаю, может быть, Яндекс доплачивает сверху еще какую-то сумму. Вот этого вот я не знаю. Вот. Но тариф межгород я буду отключать. Так, где у нас тариф? Тариф межгород мы отключаем. Все. И ну давайте с вами первый заказик сейчас подождем. Я хочу посмотреть, он будет с конечной точкой или нет, потому что у меня есть возможность покупки смены. Ага, Новороссийск пропускаю. Вон, смотрите. Короче, межгород стоит 1300. Вот. Типа, ну, вот видите, да? До подачи 13 минут и ехать час 10. Оно нам не надо. Ну, сейчас это я межгород только отключила, он еще не одуплился. Вот. И ценник вы видели, да, 1300. То есть, по сути, потратить 2 часа, плюс там простоять час за 330 рублей. Это если он ничего не даст, ну, как правило, он даст. И обратно. Ну, типа, смысла вообще нету. Новороссийск пыхает просто невероятно. Анапа, Витязево. Ох, ой-ой-ой-ой-ой. Даже в Темрюке. А ну, сейчас посмотрим, где мой родной дорогой город. Ставрополь. Ну, в Ставрополе тоже неплохо. Но, опять же, смотрите, ситуация по городу какая. Север зеленый, весь северо-западный район. Юг, центр. И вот здесь, ну, типа, дача-то шла, Михайловск полыхает. Ля, красота какая просто. Ну, ждем, что там посмотрим сейчас, тарифы. Эконом и комфорт. Все включено, в чем проблема, не знаю. Ладно, сейчас как что придет, включусь. Вот и первый заказ. Берем. По-моему, вот эта территория, это что-то какая-то промзона или что-то типа такого, не помню. Ну, 170 прилетело. Я смену не покупала я принципиально. Конечную точку, как вы видите, у меня видно. Вот, потому что у меня, как ни крути, но золото. Это хорошо, что я золото заработала. Вот, и, собственно, получается, конечную точку я вижу, значит, мне лишний процентик никому не надо платить, ну, вот за гибки. Я не знаю, кстати, сколько здесь они за гибки берут. И видели, да, новое обновление? У меня приложение не такое, как у всех. Я вчера обновилась. Вон, видите, теперь как ВКонтактике у нас меню с вами. Вот, ну, будем пробовать работать. Что делать? У нас вариант такой, что вариантов нет. Мы приехали и работать, и отдыхать. А если отдыхать, то тут я не знаю. Если месяц здесь остаться, на одного я не знаю, сколько это надо, чтобы комфортно себя чувствовать. Вот, едем на заказ. Смотрите, ехать нам 5 минут. Посмотрите цену поездки. 262 рубля. Ну, понятно, что с него комиссия спишется. Для чего это делаю? Чтобы у меня просто фотоконтроль лицензии засветился. Вот, и так вот стою, жду. Что-то, я не знаю, что это. Ну, короче, я не знаю, как это назвать. Просто. Вы видите, да, что я взяла? Я же такая, блин, особо не смотрю. Тых-пых, тых-пых. Ой, блин. Ну, по комфорту не за 1300. Сколько ехать, хоть надо посмотреть. Сейчас до клиента 6 минут. Сейчас надо глянуть. Ох, ёпарасоте. Вот это я шляпу взяла. Ну, ладно. Ладно, поедем, посмотрим. Потому что, ну, я не была там. Хотя бы я вам скажу, стоит туда ездить или нет. Как я в том году, помните, да, насчет цели вам подсказала, что цели нецелесообразно здесь катать. Вот, может, кто-то прислушался, и кому-то просто это будет полезно. Ну, посмотрим. Взяла я плюс 400, 1800. Показывает ехать час 04. Вот здесь вот самое такое. Ну, будем стараться как-то объехать, если здесь есть какие-нибудь объезды, будем объезжать. Все, 3 человечка ко мне. И столько же сумок. Что, я приехала в Геленджик за час 20 аж целых. Почему за час 20 показывала час 05? Потому что у меня спустило левое заднее колесо. Я еще вчера на мойке видела, ну, что там подспущено. Ну, думаю, ай, колодки какие певучие, хорошие. Андрюха, привет тебе. Притирают за колодочки с таким звуком хорошим. Вот. Спустила колесо, блин, пока накачала, пока туда-сюда, в общем, время чуть потеряно, но люди не опаздывали, все хорошо, слава богу, очень хорошие люди с Сахалина. Вот, поговорили о том и сём, в принципе, очень время быстро прошло. Вот, сейчас я нахожусь в Новороссийске. Ехать сюда, ну, по заказу я, естественно, не советую. Почему? Потому что пробка была, показывала якобы авария, но на деле никакой аварии, блин, не было.
Почему все стояли? Скорее всего, из-за светофоров, из-за еще чего-то. Ну, в общем, такая ситуация. У меня стоит и комфорт, и эконом тарифы. Ну, вот я не знаю. Сейчас 5 минут постою. Если он ничего не даст, то я тогда буду подключать межгород. В общем, попал в саморез колесо. 550 рублей стоит лапка. Вот. Ну все, на сегодня отработала. Ситуация за лицензию какая? В общем, если у вас есть ставропольская лицензия, например, да, и вы в Ставрополе работаете, и есть у вас краснодарская лицензия, если она есть в реестре, то фотоконтроль лицензии он требовать не будет. И 5 баллов вам за это тоже не дадут. Вот ситуация какая. Вот. Поскольку у меня эта лицензия есть, у меня все нормально, все в порядке. Например, у кого нет краснодарской лицензии, здесь он запросит фотоконтроль, соответственно. Поэтому, если вы едете на море, обязательно, на заработки, обязательно заблаговременно сделайте лицензию. Даже вот давайте мы с вами посмотрим. Видим плюс 20. То есть, что еще возможно? Детское кресло, короб на крыше, брендинг машины и заправка и зарядка через ПРО. Это для электромобилей, наверное, какая-то зарядка, не шарю. Вот, в общем, смотрите, я вышла в 12 часов дня, без 2 минут. Вот она комиссия. То есть, если бы я взяла бы, активировала промокод на 3 часа, у меня было бы 3530. Вот. Ну, и минус налог. Ну, короче, 3 плюс было бы. А за счет того, что я не активировала промокод, ну, я так вышла, я же говорю, хотела лицензию подгрузить. В итоге что-то не повезло, не фартануло. 3 заказа, 283. Потому что межгород 238 баллов дал Яндекс. Вот, так что кому надо накатать уровень очень быстро, мотайтесь по межикам. Но честно, когда в городе, горят пики и там типа плюс 170, я вообще смысла не вижу куда-то выезжать. Вот. Так что такие дела. Все, поехала я. Ой, в магазин, надо приготовить что-то покушать. Вот. Сижу вечером, думаю, да, я зайду в приложение. Все, слава богу, все нормально. И баллов сколько у меня теперь? 22. Все, слава богу. Доброе утро. 10 утра. Я купила смену. У кого есть смена, значит, эконом 300 рублей стоит, а эконом с комфортом стоит 490. Ну, кто самозанятый, кто не на парк работает. Вот, кто на парк работает, там еще комиссия парка, соответственно, будет. Все, прогреваю машину. Вот она на этот, получается, домашнего животного перевозка. С Алкотеки до Заречья, село Одербиевка. Ну вот, мы как раз там были. Нормально, я думаю, будет заказ. Ну, я, знаете, как я не буду каждый заказ вот это показывать, потому что, ну, блин, если я 40 заказов сделаю, просто представьте, какое видео будет. Помимо того, что я там еще до этого наболтала, я просто буду, как бы, подбивать итоги дня. Вот, поэтому я думаю, что, ну, такой формат именно вот он будет более интересный, чем вот это каждое видео записывать. Каждый заказик. Вот. В пятницу еще близнецы к нам приезжают. Вот, так что вообще веселуха полным ходом намечается у нас тут. Такая блогерская свора, так сказать. Настроение такое хорошее, как сказали вы, близнецы. Прекрасно, превосходно, замечательно. Все, работаем. Ой, какие козочки хорошенькие. Куда вы убегаете от меня? В общем, 27 минут стоили мне 820 рублей. Сейчас 820 рублей. И еще пассажиры оставили на чай мне 200 рублей за неудобство, потому что полдороги вот такой, связи здесь нету. Ну, то есть вы видели, да, проблемы с интернетом писала. И вариант того, что я отсюда уеду, грубо говоря, с заказом, это 20% из 100. Но, как говорится, надежда умирает последней. Вот. Не знаю, сейчас выйду, может, связь нормальная будет, может, что-нибудь хотя бы до Кабардинки, до Дивноморска что-нибудь даст. Ну, вот опять же, да, кажется, 27 минут, 820 рублей. Но с учетом того, что мне сейчас обратно ехать минут 15 до того места, где я могу что-то словить, вот, ну, как бы, не знаю. Ну, заказ 20, в принципе, полчаса отлично, даже если полчаса ехать обратно пустой. Здесь в Геленджике где-то доход 1000 рублей в час на экономии. По комфорту я не засекала, не смотрела. Ну, в общем, вот так, связь восстановилась у нас.
Еду, куда еду, не знаю, найти бы обратно дорогу без навигатора. Домой не хочу проставляться, потому что домой и по делам, видите, оно с количеством. То есть у нас в Ставрополе по делам хоть 100 раз ты в день поставь, без разницы. И домой 3 раза. То есть у меня есть всего лишь 4 попытки, чтобы приехать домой. Вот, так что такие вот дела. Ну, не знаю, ладно, сейчас будем смотреть что-нибудь. Обязательно включусь. Кстати, ребята работают в общепите, и они сказали, что мы приезжаем в апреле и уезжаем в конце октября. В начале апреля приезжают, а в конце октября уезжают. Сами с Омска. Вот. Так что, если кто-то с Омска меня смотрит, знайте, что ваши люди здесь тоже имеются. Походу, я шляпу какую-то взяла. Я забыла вчера. Клацала. Детский, блин, отключить забыла. 2 чемодана, нужен пустой багажник. Плюс 390 это. 23 минуты ехать. 18 километров. Что, шалили? Я за 18 километров в Ставрополе. Столько заказов накатаю. Все ради вас, все ради контента, все ради вас, дорогие мои. Я сейчас зашла в тарифы, а детский-то у меня отключен. Хитроля какая. Сейчас я попрошу ее, наверное, доплатить. А то, ты посмотри, она даже детский не вызвала. Просто, у меня стоит кресло. Я что-то... Просто мы вчера сидели, с Толиком разговаривали насчет детского. Можешь включить? Он говорит, что тебе эти 2 балла что-то решат, ты думаешь. Тем более ты, говорит, не район, ничего не катаешься. Все нормально. Тут, кстати, нет моего района, тут есть только гибкий. Но мне смена, поэтому мне гибкий не нужен. И я захожу в тарифы, а у меня включен эконом и комфорт. Все, больше ничего мне не включено. И она пишет, у нас ребенок, и багажник, и сумки, и плюс платная подача. Что-то я подумала, что это из-за детского. Оказывается, в принципе, просто платная подача. Сейчас скажу, что она не детский вызвала. Наверное, что надо доплатить. Мне еще 17 минут до них шуровать. Я вообще в шоке. Вот это я шляпу взяла. Я поняла так. Тут надо работать по такому принципу. Есть вариант, вот здесь написано, пропустить без потери активности. Нафиг надо, пропускать. Потому что, вот так не наездишься, не накатаешься. Если этот заказ хотя бы 1000 стоит, да, оно того стоит, я не спорю. Там 20 минут, доехать до них, и там 10 ехать, потому что, вот, посмотрите. То есть... грубо говоря, не знаю, если вы в час 1000 заработаете, то нормально, если не заработаете, то нафиг оно надо, такие заказы, проще просто по городу катать. Вот, кстати, коэффициент, видите, плюс 70 здесь. Вот, в общем, такая ситуация. Доехала, но мое любопытство сильнее. Этот заказ выйдет на 931 рубль, то есть сюда я ехала, сколько, не знаю, минут 20. И сейчас вот обратно ехать 22 минуты. В принципе, я думаю, отлично. Что тот заказ у меня был, грубо говоря, за 50 минут 1000 рублей. Что этот? Почти 1000 рублей. Только, я вот ничего не пойму. Вот детский у меня отключен. Как написано, кресло от 9 месяцев до 4 лет. Я вот этого не могу понять. Комфорту заказ 20... О, господи, прости, Короленко. 6 минут ехать. И поедем на конечную точку 20 с чем-то минут. Вот такой вот расклад. Что это приложение мне раздражает, бесит. Все, поехали, нажала. Все, 6 минут едем до клиента по комфорту и максимальный коэффициент. Отлично. Вот эти вот клиентики, которые не шарят, что, кого. Ехала я вот здесь, уже завернула сюда. Метка вы видите, да, где стоит? Клиентов нет. Я стою, вот вы видите, да, какое расстояние между машинами. То есть сейчас, если кто-то будет ехать, мне просто надо будет туда дальше уехать, а потом начнется: а вы где стоите? А мы вот вызвали. Сейчас выйдут из обжоры, 3 обжоры, а то и 4. Ужас. Ну что, итоги дня. 5100 по приложению. И я на заказе, я еду в Туапсе. Да. Почти за 5000 по этому, как его назвать? Комфорту. По комфорту везу. Останавливались и, в общем, говорю людям, я что-то там 290 километров проехала. Я говорю, мы же сможем на заправке остановиться? Она говорит, да, давайте я вам сейчас заправку поищу. Я говорю, да не надо. И просто смотрю вот сюда. А у меня было вот так. То есть у меня 2 палочки всего лишь не было. Я смотрю на кнопку, а она не горит. Она просто не горит. В итоге оказалось, что у меня сгорел предохранитель на газу. Я его поменяла, благо у меня с собой был на 15, поставила на 10. Все хорошо, все нормально. Приезжаю на газовую заправку. И что, вы думаете, я заправилась на 16 литров?
То есть я приезжала в Геленджик, я заправлялась до полного, пусть даже 50 литров, грубо говоря. На 16 я заправилась, это значит 34 литра я проехала на бензине. Какая прелесть. Вот говорят, раз в неделю надо на бензине ездить. Ну, по-моему, она месячную дозу, получила сейчас, моя машина. Вот, короче, нам ехать 1,5 часа, как от Ставрополя до Черкесска. У меня клиенты пошли на Газпром. Кстати, на Газпроме газ 27,60, это вот здесь. На Роснефти 28 с чем-то. 28,50, по-моему. Бензин плюс-минус так же. Вот, еду, не знаю, думаю, поймаю я что-нибудь в обратку, не поймаю. Еще, короче, 1,5 часа ехать. Вообще 3 часа показывала ехать, но с этими остановками, то, предохранитель поменять, то вот эта остановочка. По Безналу очень мне нравится кататься. Не знаю, останусь ли я на нем в Ставрополе или нет, потому что все-таки, повторюсь, в моем режиме работы там мало таких заказов. Ну, в общем, вот так. В общем, 3,5 часа мы ехали. Вот, 3,5 часа мы ехали. Привезла я клиентов на ЖД в Туапсе. Вот, замечательные вообще люди, подписались на меня. Привет вам, хорошей дороги. В общем, вот. И, значит, подходит ко мне человек и говорит: ты из Геленджика? Я говорю, да. Говорит, сейчас подожди минут 20-25, сейчас электричка, говорит, приедет, может кто-то будет на Геленджик. Я, говорит, ну типа тебе это самое. Подгоню клиентов. Я говорю, хорошо. Ну, также вот я поставила кнопку. Не знаю, как бы сейчас ушла с линии. Я первый раз просто с таким сталкиваюсь. Не знаю, даже, может, на линию надо встать и просто эти заказы, грубо говоря, сейчас как-то перебирать или что-то. Вот, ну, я не знаю. Просто межгород у меня отключен. Он говорит, по цене межгорода это где-то 3,5, может быть, 4. Просто по такси 4600, плюс, ну там типа 4000, но надо будет еще какой-то процент там отдать человеку, который сейчас, грубо говоря, найдет мне пассажиров. Вот, ну, буду 20 минут ждать, потом буду держать в курсе дела, что как, вот 20 минут сейчас подожду. Вот, если ничего, тогда буду включаться на линию, там как-то заказами буду потихонечку двигаться в сторону дома, потому что время уже почти 9, ну, грубо говоря, без 15:09. Вот, и это самое... Уже надо двигать домой, потому что завтра тоже рабочий день. Среда, четверг, пятница, суббота, ну, в воскресенье будет выходной. Я прождала 30 минут. В итоге, короче, люди, которые там кушали, думали, где им остаться, они решили остаться здесь, решили не ехать в Геленджик. Он говорит, ну, подожди еще 30 минут. Я думаю, блин, да какие 30 минут? Ну, типа, это ж я во сколько? Это в 12 часов приеду. Завтра так-то на работу. Вообще не люблю, типа, допоздна там вот это работать. Ну, здесь просто чуть по-другому, да. Но я и так, в принципе, да, я неплохо заработала, да. Единственное, вот жалко, что я домой пустая еду. Было бы хорошо что-нибудь бы еще заработать. Кстати, вот тут по гибкому комиссию он не снимает. Вот в Туапсе. Сейчас вам покажу режим дохода. Сейчас гибкий. Смотрите, стандартная комиссия, видите, написано. Вот, так что вот так. Я поставила, я один заказ там отменила, он был куда-то СНТ там какое-то там, ну, типа по пути. Ну, я не стала брать, я думаю, сейчас, если судьба что-нибудь взять возьму, не судьба, да и фиг с ним. Ну что, доброе утро. Значит, итоги вчерашнего дня: 10 850. Что-то лажа какая-то, да, тут проблемы со связью имеются иногда. Вот, значит, что я хочу сказать. Кэфа вот сейчас нет, 12 часов, но я, блин, в час ночи только была дома. Получается, я взяла заказ, вот, отвезла в Туапсе. Я была по гибкому. Нет, я не была по гибкому. Да, короче, вот, списалась у меня счет плат налогов, все нормально, да, короче, гибкого не было. Далее, здесь был заказ 1200, списалась 207 рублей, потому что смена не действует, и 49 рублей у меня списалась в счет уплаты налога. Все, и дальше я ехала пустая, то есть, в принципе, комиссию вы видите, помимо того, что у меня была смена, вот, смену я купила, а дальше вот это было за гибкий. Потому что я совершенно забыла, что здесь меньше скольки-то там 95 или 92, что ли. Ну, типа, это ты не видишь конечную точку. Ну, в общем, блин, что это влезло, елки-палки, куда-то тыкнуло уже. Вот, в общем, мне по планам надо было вчера накатать 25 заказов. Почему? Потому что, ну, я посчитала, за те рабочие дни, которые я буду работать, мне нужно по 25 заказов делать, чтобы у меня была платина. Вот, за вчера, вы видите, 17 заказов. То есть, соответственно, сегодня мне надо на 8 заказов сделать больше. То есть не 25, а 32. Но
Я решила, что я сегодня отработаю максимум до 8 вечера. Максимум, потому что я не выспалась. Я решила перейти на правильное питание, соответственно, я поужинала вчера в час ночи. А вообще, по-хорошему, до 6 нужно кушать. Ну, то есть, такие вот нюансы, как бы на отдыхе все сложно это совмещать, но, как говорится, вижу цель, не вижу препятствий, поэтому меня ничего не остановит, мне ничего не помешает, поэтому такая ситуация. Вот. Так что... Кэф горит слабо. Здесь, кстати, сказали мне, что очень плохо ловит связь. Вот здесь еще более-менее. Ну, посмотрим. Не знаю, я не хочу ездить больше ни в Одербивке, никакие. Ну, вот в Туапсе тяжеловатая дорога была на механике, потому что там серпантин и так далее и тому подобное. И обратно тоже по серпантину, но хотя бы по свободному добираешься. Вот, ну, все равно тяжеловато. В общем, что мы делаем? Так... Купить смену, купить за 490, все равно покупаю, потому что, ну, может быть, цены лучше станут там или еще что-то, ну, поднимутся, да, то есть я, не знаю, часов в 10-30 смотрела, было плюс 120, сейчас вон сами видите, да, что происходит. Так, режим дохода гибкий включим, чтобы мы видели конечную точку, и все. Ну, что, я, как обычно, я же сказала, что у меня какой-то стук в районе левого колеса. Сняла я накладку на двигатель, вот, которую я покупала там за 1000 с чем-то. Думала, дело в ней, потому что она очень такая хлипкая. Двигатель же, он же с вибрацией работает. Ну, в общем, сняла ее, думала, дело в ней. Но нифига дело не в ней. Сейчас позвонила Оле. Получается, это тоже моя подписчица, она с Геленджика. Говорю, блин, приедь хоть это. Ну, хоть одно не скучно будет. Я бы уехала куда-то отсюда. Просто я, ну, не знаю, как здесь, что делать. Я же говорю, мне здесь в прошлый раз колесо не прикрутили. Хочу проследить, посмотреть, потому что, ну, бывает же, не хочу ничего о людях сказать, все люди разные, но я знаю, наслышана об СТОшках, где те, грубо говоря, там болтик ставят, а говорят, что они все поменяли, заплатить денег, поэтому я хочу вот лично своими глазами видеть, тем более я немножко разбираюсь в автомобилях и, в принципе, смогу увидеть, что к чему. Вот такая вот ситуация, тут 5 боксов, тут еще бокс, тут еще боксы, но они все разные. Вон там по красной линии автомагазины, шиномонтаж, что хочешь. Ну, очередь, да, здесь большая. В общем, я что хочу сказать. Приехала Оля, подписчица моя, вот она, Олечка. Вот, и это. Ну, тут на СТО она тоже как-то что-то меняла. В общем, вердикт какой? Отдала я 500 рублей за диагностику, за вот это, за все. Ну, наверное, так и должно быть. Это не в зависимости, в Геленджике или в Ставрополе. Просто в Ставрополе, как бы, Андрюха свой пацан. Вот вам морешко немножко. Вон там, вон море. Вот, и... Короче говоря, они сказали, что в суппорте направляющие просто выработку сделали свою, хотя пробег, напоминаю, 31 тысяча на автомобиле. Вот. Суппорт сделал свою выработку и, короче, он сказал, с правой стороны суппорт прям плотно стоит, а с левой стороны он его может чуть расшатать. И из-за этого типа такой звук, такой дребезг, ну, неприятный. Вот, ну, не знаю, приеду к Андрюхе, конечно, сказал, что, ну, не критично ездить можно, все в порядке, все тормозит, все исправно, все хорошо. Ну, для меня это сейчас в приоритете, чтобы с автомобилем все было в порядке, потому что, ну, как бы я же работаю, мне вообще не до вот этого. Вот, поэтому такие дела, еду обратно на Толстый мыс, потому что здесь вообще со связью беда бедовая. Я Оле пыталась отправить геолокацию, потому что я, ну, не знаю, как объяснить человеку, где я нахожусь. Отправляю геолокацию, он показывает, что я в море. Вот такая вот история. 2 заказа сделала, я не знаю, как еще 30 сделать за 5 часов. Ну, не успею, господи, да и хрен с ними. Будет золото, вообще не расстроюсь, хотя бы будет золото. На крайняк, если что, вот с 1 по 4 можно на межиках покататься, чтобы у меня хотя бы было золото, чтобы мне в Ставрополе немного надо было накатывать баллов. Вот, так что вот такие вот дела. Не знаю, Андрюхе все это сказала, Андрюха посмеялся, сказал, да, какая выработка за 30 тысяч. Ну, в общем, такая вот история.